просятнися возвеселятся, и возрадуется пустыня Иорданова, и слава Ливанова на написие, и честь Камилова, и люди мои славу Господню, и весну Божию. Погребите за руки ослабленные, и колено расслабленное терпеница, и растите малодушие ее, и отыскал руки Господа, а Господь меня хрен, яко прородится последний вода, и дебри земли жаждущих, и будет бесплодное благо, и каждый при земле источник воды будет, православие веселье, сотворение силено, Тебе присутствует звезды, Тебе слушает свет, Тебе трепещут бездны, Тебе работает источник.
усердись и небо, яку Божу, Ты утвердились и землю на водах, Ты оградились и море песком, и под дыханием воздух излиялись, и воздухи воды пьют. Саму по человеку любче царю, иди и ныне наите в святого Твою Духа, и воду сию. Саму по человеку любче царю, приди ныне наите в святого Твою Духа, освети воду сию. Храни благодать избавление, благословение Иорданову, сотвори ее нетление, источник освящения дар, грехов разрешение, исцеление демонов убийных, за противным силам неприступну, ангельские крепости исполнену, да все почерпающие и помещающиеся имеют юг очищение души к исцелению страстей, к освящению жены и ко всякой пользе изрядну. Ты выси Бог наш и же водой и духом обновимый, обетшавший грехом естество наше. Ты си Бог наш водою потопивый приной и грех, Ты си Бог наш уже морем, свободивый от работы водой, Моисеем род еврейский, и выси Бог наш неотразимый камень пустыни, и строимся поклонение. Вы сфотографировали? Да, покажите. Как ничего себе. Решение, подай, Господи, Господину нашему, высокопреосвященнейшему Ему, архиепископу Бердянскому и Приморскому, хранимая паствою, всему священному собору, храни в стране нашей, жила всем воинству народа ее, всем предстоящим и молящимся, и всем православным христианам, подай, Господи, мир и тишину, изобилие плодов земных, и сохрани их на многое лето. Дорогие братья,
Сердечно всех нас поздравляю с праздником. Господня, праздником Бога. Хранит вас всех Господь. С нами Бог. С нами Бог. Ну, а я... Сейчас мы, дорогие, будем укроплять. Пояс водичка, пожалуйста, поднимайте выше, приближайтесь. И смелые уже могут окунаться в водах Азовского моря, освященных. Один пошел. Стакан? А там что, вода не такая местная? Покупали! И мы. И мы покупали!
водичка. Надо быть такой, да.